пограничном управлении ФСБ Республики прошел День открытых дверей. В гостях у военных побывали ученики владикавказских школ. Их познакомили с целым арсеналом современного оружия, системой слежения и боевой техникой. Школьникам показали, как пограничники работают с собаками и ведут рукопашный бой. Мне кажется, ребята, они должны знать, что на территории республики функционирует пограничное управление, несут службу пограничники, потому что нельзя забывать, что практически около 80% состава пограничного управления – это выходцы из республики Северная Осетия, Алания, то есть это их отцы, братья, родственники. Спортивный праздник прошел в преддверии 365-летия со дня основания Пожарной охраны России. Соревнования состоялись на базе Владикавказской пожарной части номер 17. Участники игр – огнеборцы со всех гарнизонов Северной Осетии. 11 семей на пути к победе преодолели 8 конкурсных этапов. Каждое задание командам нужно было выполнить за максимально короткое время. Самой ловкой оказалась семья из Моздока. По словам организаторов, соревнования будут проводиться ежегодно. Считаю, что это и сплочение и самого коллектива, и сплочение семей. Ну и, конечно же, мы растим следующую смену пожарных из тех детей, которые сегодня участвуют в проведении конкурса. В дальнейшем они наверняка захотят продолжить те традиции семейные и пойти по стопам глав семей. Для учеников Владикавказской школы номер 43 пограничники республики провели урок мужества. Ребятам показали документальный фильм о подвигах чекистов и рассказали о том, как работают сотрудники погрануправления ФСБ. Организаторы уверены, подобные встречи прививают детям патриотизм и любовь к родине. Возможно, после окончания школы многие ребята захотят служить в погранвойсках. Урок мужества стал одним из этапов празднования 90-летнего юбилея пограничного управления ФСБ России по Северной Осетии. Представители, офицеры пограничных заставов тоже в такой же степени расскажут старшеклассникам, будущим защитникам Отечества о том, как пограничники охраняли государственную границу на заре советской власти, в годы Великой Отечественной войны, какие подвиги совершали в мирное время. Цель не только довести до старшеклассников о том, как пограничники защищают границы Родины, но и патриотическое воспитание молодежи. Именно подрастающее поколение, потому что они находятся сейчас на таком этапе своего развития, что им по окончании школы придется все-таки делать выборы. В Северной Осетии состоялся чемпионат и первенство республики по грэпплингу. В течение 2 дней представители 9 республиканских клубов оспаривали титул сильнейшего. Помимо привычных наград, победителю предоставлялась возможность принять участие в крупном международном турнире в Санкт-Петербурге, который пройдет 10 мая. Грэпплинг является смесью различных борцовских техник и представляет огромный интерес для выходцев из других видов единоборств. Добавим, что соревнования подобного уровня проводятся в нашей республике 2-й раз в истории. На самом деле мы хотим больше популяризовать сам грэпплинг как вид спорта, как единоборство. И как показывает практика, много желающих ребят побороться. На этих соревнованиях у нас свыше 100 спортсменов заявилось. И на самом деле показали уже намного качественную борьбу, сравнивая с предыдущими соревнованиями.